Всем здорово. Извините вот за вот эту синюю фигню. Да уж. В общем-то, по предыдущим видео, которые я пересматривал, я понял, что я слишком тихо говорю, поэтому я буду громче говорить. Сегодня я вам покажу постройки Лего Макса. Почему покажу я? Потому что, я хочу. Но он как бы говорит неуверенно и тихо. В общем-то, первая его постройка — это вот такой вот танк. Здесь труба, антенна, вот такая башня. Она, кстати, поднимается, опускается. Фиксатор такой, вы понимаете, да? В таком вот стиле. Гусеницы. Все проработано, все прочненько. Кроме вот этого и этого, она может отпадать. И следующая постройка, она нам очень нравится. Это вообще супер крутая. Ой. Пардон. Вроде починили. Следующая постройка — это вот такой мотоцикл. Значит, у него вот такие колеса здесь. Здесь, правда, ось вот здесь вот такая. Мы ее переделаем, да, как-нибудь. Такие колесики, все хорошо, мягко ездит. Такой вот салон здесь. Здесь были кресла, но он их убрал, потому что мы с ним играли, и он врезался и падал, все, оно отваливалось. Он изначально был квадратный, но я вот это закруглил и сделал красивенько так. И он стал лучше. В общем-то, были сегодня вот такие две постройки от Лего Макса. Почему у него нет канала, сделаю следующий видос, чтобы этот не засорять всяким ненужным. В общем-то, я думаю, все знают. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока.